Фу, вже ніяких сил нема. Тіко підметеш, тіко підметеш, це вже вже повно окурків. Як тобі не стидно. Ноги підніми, давай. Ой, господи, Богдановна, що ти стартуєш? Ти знаєш, що я не курю. Ага. А звідки тоді окурки беруться? А Богдановна, успокойся. Тебе як повисіли до другого дворника, так ти вже така крута, я не знаю, що кар'єра з людьми робить. Драй, Віталік. Будеш ще, будеш ще окурки кидати, а? Будеш! Не трогай Вітальку, він же не курить. Це я так, для профілактики. Біжи, Вітальчик, біжи, пограй. Так не дими тут. Дідуся, треба вбрати ті камінськи.

Привет! Можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталик, а тебя Маша? Саша? Александра? Марина, может, там? Угадал, Марина. Мариночка. Ну, боже, пойдем прогуляемся, а потом... Виталик, ты для начала расскажи, чем ты занимаешься, где ты работаешь. Ну, я я сам собой хозяин. Частный предприниматель. Точно. Честный. И дуже часто что-то предпринимаю. Ясно. Ладно, Виталик, мне пора. У меня заканчивается обеденный перерыв. А ты что, работаешь? И ну, конечно. Все нормальные люди работают. А то так и будешь всю жизнь в этих кроссовках ходить. Ой. Не знаю, нормальные кроссовки. Десять роков ношу, подошва Да, если б захотел бы, то я работу за пять минут бы нашел. Да! Ирочка, Николай Николаевич у себя? Да, он вас ждет. Это вам. Николай Николаевич, у себя? Да, а что? Это убийство. Я не поняла, а вы кто? Меня зовут Виталик, а тебе? Ирина, вы на собеседование? Не, Наташа, я на работу. Привет, я на работу. Меня зовут Виталик, а тебе? Подождите, а чому ви одразу на ти? У нас прийнято говорити друг друга на ви. Ну, что це? Ну ми ж вроді одного возраста. Ви соискатель, а я роботодатель. А, понял. На «ты» – Це вже коли ви мене приймете на роботу. Все, все, понял. Давай завдяки, давайте. За Я до вас. <laughs> Лучше, да? Хорошо. А почему вы выбрали именно нашу вакансию? Мне надо зарплата, чтобы ухаживать за тёлочками. Вы считаете, что это достаточная мотивация? Не понял. Ну, уровень вашей лояльности соответствует нашим ожиданиям. А не не я не пью. Не пью. <laughs> У журналі у вас була висока зарплата? Так. Да. Ми найбільший ігрок на ринку. На ринку? Ні, ні, подожі. Торгувати в палатки на ринку я не согласен. Це не моє. Що, що зупинять, не так? Вийти і зайти. Скажіть, а, скажите, а... Кем вы видите себя лет так через 10? Mm, лежу на шезлонге, здесь на островах, <говорит> за и две фотомодели мне не приносят коктейль. Одна блондинка, одна блондинка. Нет, да. вы не поняли. Я имела в виду нашу компанию. Ну, я могу лежать на шезлонге и в вашей компании. Ну, <говорит> если, конечно, вы мне не будете приносить коктейль. <говорит> да шутка, шутка. Я вообще карьерист. Тому я себе бачу генеральним директором. А розкажіть о своїх отрицательних качествах. Ну, в мене два отрицательних качества. Я обідчивий і дуже довго сплю. Все. Це я довго сиджу в туалеті. Але з іншої сторони я там читаю. Тому плюс, якби перекриває мене. Вы готовы к работе в коллективе? Ну, если коллектив меня не будет смирить, то да. Ну что ж, э, я вам могу предложить стажировку в колл-центре. Ну, я надеюсь, там зарплата нормальна? Первый месяц э, вы денег не получаете, так как это стажировка. Это что, Нет, это общепринятая практика. А, ну ладно, сделаю вам одолжение. Ой, я ж тебе рассказывала, как я пришла на работу устраивать. Мне. Я прихожу. Мне директор говорит, ваше резюме нас полностью устраивает, но вам придется оставаться после работы и иногда ездить со мной в командировке. И ты что, согласилась? Согласилась? Ну, да, ты, наверное, единственная кто устроился дворничкой через постель. Просто повезло. В моем возрасте не каждое можно такое предложить. Когда вам поступает звонок от клиента, вам нужно представиться и поинтересоваться, какова причина его звонка. Вот звоночек, берите трубку, если что, я буду подсказывать. Алло, привет! Меня звать Виталик, а ты кто? Что свинки, ну в трубку, не знаю. Запомните три главных правила работника колл-центра. Во-первых, с клиентом вы должны общаться на вы. Ой, я бачу це у вас на фильме фишка. Это стандартное требование. Во-вторых, нужно общаться мягче. И самое главное, вы должны обращаться по имени отчеству. И после приветствия поинтересоваться, какие проблемы у него возникли. Вот еще звоночек. Берите трубку. Угу. Берите. Алло. Привет. Я Виталий. КТБ. А я звоню. А, а, вас. А вас. Василий Иванович, Вася, в ТБ что, проблемы Не знаю. Ну, как у нас дела? Не очень. Может быть, попробуем его в техническом отделе? Виталик, вы как на это смотрите? Мені все равно. Я всесторонні развита людина. Привет. А ты куда? На собеседование. Жду менеджера по персоналу. Как тебя звать? А вы кто? Тут вопросы задаю я. Алена. Фамилия? Чернова. А юбку, короче, могла одеть? Вы извините, пожалуйста, я больше не буду. Я в следующий раз обязательно одену длинную юбку. Буру, надо короче. Ты замуж? Нет. Шансы повышаются. А парень тебе есть? Да нет, мы расстались. Шансы еще больше повышаются. А поедешь дальше до меня, до дома? Зачем? Осторожно, шансы понижаются. Так, я не поняла. Вы стажировку уже прошли? Я просто прислал отдохнуть. Так, быстро в серверную. Значит так, Виталик, от меня не на шаг, понял? Да. Ну что, это серверная. Ух ты! Сюда стекается информация со всей компании. Это главное хранилище цифровых данных. Если вдруг, неожиданно, произошло обесточивание здания, она автоматически переключается на аварийный режим питания, и тогда все оборудование работает бесперебойно. Понял? Да. Что ты понял? Что от вас нельзя отходить ни на что. Это главный сервер. На нем хранится основная клиентская база. Понял? Ладно, чтобы от меня ни на шаг вполне достаточно. Так что, я смогу у вас работать? Ну, не знаю. Давай так, у нас сейчас обеденный перерыв. Но потом ты придешь и попробуешь себя на прямом контакте. Будешь принимать жалобы. Справишься? Понятно. Я же у вас директором буду. Ну, пошли, класс. Всем приятного аппетита. Спасибо. А я бачу, як в одному в офісі в кулір слабітельного насипали. <рес> да. У як побачила, що там ну, твориться, то сразу уволилась. А жінчині, здобучим, три дні до пенсії здавати. А я бачив на кухні крису. Та тіхо, спокійно, це я в себе на кухні бачив. <рес> Шо? <рес> ну і ладно. Можна спокійно поїсти. Сало сила, чеснок сила. Чеснок і вітаміни. А Б, В, Г, Д, є е, не уверен. От вам Ну, помагає. Так, а де тут у вас солітю? Значить так, віталь. Сюди будуть приходити жалоби. Понял? Все понял. Ладно, работа Здравствуйте. Я бы хотел подать жалобу. Привет, давай, что тут у тебя? Сейчас все уформим. Вы знаете, я передумал, все нормально, никаких жалоб не надо, все в порядке. Если что, приходите, я всегда тут. Меня зовут Виталий. Здравствуйте. Привет. До свидания. Наверное, тоже что-то вспомнила. Да уж. И он еще хотел стать директором компании. Извините, Виталик. А может, мы вас возьмем просто, поставим где-то, и вы будете просто протирать полы? А почему бы вам просто меня где-то не посадить? Я буду просто протирать штаны. Я. Ой, надо сейчас табличку повесить, чтобы яки дурные Николай Николаевич, да? а можно я сегодня пораньше уеду? А что, вы себя плохо чувствуете? Да нет, там просто панду поездом сбила. Что? А вы то здесь при чем? Ой не хотите отпускать, так и скажите. Вы дивитесь на меня? Зарплаты поснимаю за себя. Будете по 20 часов у меня роботи. Ніяких никаких премий. Я Таня. Так, а сейчас мужчины свободны, а женщины разделились на две части. Те, кто пострашнее, то тоже свободны. А те, что симпатичнее, то это на коленке. Ну что, хотели себе такого директора? М? Так что советую вам пересмотреть ваши отношения Руководству компании, а также переосмыслить отношение к своей работе. М? А тебе, Виталик, спасибо, ты свободен. Пожалуйста, если же я в отпуске, но на коленке по очереди можно. Я думаю, что каждый мужчина должен работать. А девушки не должны работать. Потому что, если девушка работает, то она устает и потом говорит, что у нее болит голова.